Хочете, аби ваш песик виглядав стильно та модно? Завітайте до магазину одягу та аксесуарів для собак. Хвостатий, в асортименті, джинсові комплекти, ковтинки, взуття і навіть нижня білизна для вашого улюбленця. Чекаємо на вас за адресою. Вулиця Героїв Сталінграду, 6, дріб, 13, торгівельний центр Фуршет. Перший поверх. Магазин хвостатий. Спеціалісти порадять, який одяг та біжутерія підійдуть вашому чотирилапому другу. Партнер програми Кіровоградська громадська організація захисту тварин БІМ. Медіапартнер програми журнал «Ланруш». Усім, це програма мої пухнастики. Сьогодні ми завітали до закладу «Добрий Медведі. Сьогодні я вас познайомлю з такими породами собак, як Турецький кангал, німецька вівчарка та середньоазійська вівчарка. медведи. У нас находится порода такая интересная, очень интересная, как на Украине и вообще в мире. Называется турецкий кангол. Это девочка Хэппи Джей, ей 10 месяцев. Собака э, относится к классу пастущих, хорошо охраняет. Очень хорошо охраняет свои территории. Стоять. Собака э, в отношении, допустим, э, кавказцы они более агрессивны. Здесь собака более положительная, более спокойная, очень хорошо относится к людям, к детям и к другим животным. То есть нет вот этого принципа, который заложен практически во всех волкодавов сидеть. Во всех волкодавов, что только давить. Но здесь этого принципа нет. То есть он в инстинкте он заложен, но для того, чтобы собака вела себя адекватно, от этого надо собаку просто немножко останавливать, тормозить и э, тушить этот весь инстинкт. Собака древняя турецкой породы, выведена в Турции, и как бы распространение этой породы контролируется правительством Турции. То есть широкое распространение порода не получает из-за того, что не допускается вывоз. Очень жестко контролируется вывоз этой породы собак с самой страны. Эта собака у нас вывезена легально, имеет полные документы свои, имеет свою родословную. принцип дрессировки идет, знаете как, терпение и труд все перед. То есть чем больше уделяешь собаке времени, тем больше собака начинает выполнять твоих требований. А требования такие элементарные, допустим, для этой породы. Поисковых способностей нет, здесь более охранные способности. И выполнение ряда команд, вот, допустим, сейчас будет команда сидеть. Хэп, сидеть. Вот выполняется команда сидеть. Следующая команда, это будет лежать. Лежать. И сразу за выполнение команды дается лакомство. За, любого, за выполнение любой работы дается лакомство. Хэп. Стоять. Следующая команда стоять. Вот собака находится в своей естественной стойке, когда она насторожена, значит хвост поднят все время и закручен. Это признак породистости. Какой питомник может быть без немецкой овчарки? Одно из самых популярных одной из самых прославленных и самых достойных и рабочих собак в мире. Вот. Немецкие овчарки – это особая каста собак, которая, будем говорить, всегда привлекала внимание, была также жизненно важна и жизненно необходима, потому что эти собаки и в пограничных войсках, эти собаки в таможенной службе, это и собака-спасатель, и собака-охранник, и собака-компаньон, и собака-друг, и собака-член семьи. Вот. Универсальнейшие, любимые собаки, умнейшие прекрасно дрессируемые, вот, любящие нас. Одна из самых популярных пород в мире. Значит, наши собаки. Вот, это знаменитейший Герин самый титулованный немецкая овчарка в Украине. Это собака восьмикратный чемпион Украины, интер-чемпион, двух гранд-чемпион Украины. То есть имеет самые высшие титулы в Украине вот много из за рубеж. И о его популярности играть не только его титулы, а о его популярности говорит и то, что его дети уже чемпионы Украины и других стран. Много его детей живут в других странах, и там выигрывают выставки. Он внук чемпиона мира. Это у нас молодой мальчик, которого зовут Dark Destiny Gift переводе это темный подарок судьбы. Собака была привезена из России, его папа чемпион мира, а мама одна из лучших сук российских, российского собаководства. Но пока что ему 6 месяцев, поэтому у него все впереди. Будем надеяться, что он будущий лидер выставок будет также. Дерек у нас очень любит хоронить тапочки. Это у него вот любимое занятие дома, если лето, открыта дверь, он заходит в дом, берет, как говорит, чей туфля, мой туфля, да, вот он берет чей-нибудь тапочек, чей нибудь кроссовочку, выходит во двор и закапывает. Причем это делает он с, такой, с таким мастерством и с такой виртуозностью, что невозможно даже заметить, когда он взял этот тапочек и какой момент. Ну, мы потом ищем по двору, ходим, его захоронение выкапываем. Интересная история была, расскажу про Геринга. Расцвели, у нас во дворе, знаете, вот только-только собираются цвести тюльпаны. Весна, красиво. У меня во дворе большая аллея тюльпанов. И вот э, я прихожу вечером домой и смотрю, вот завтра тюльпаны эти откроются. Утром выхожу во двор. Все до единого тюльпаны, по всей аллее, их много очень было. Скушены головочки и сложены под дверью в кучку. Если где раз таким видом, мама, это тебе. Пусти, пожалуйста, Пусти. Мы тебя вдвоем бросим. Пусти палку. Пусти... На данный момент, как бы звездами этого питомника являются вот эти две собаки. Это Падишах из Добрых Медведей, и его сестра Перри из Добрых Медведей. Обе собаки многократные чемпионы Украины, чемпионы Беларуси, чемпионы многих стран, а также интерчемпионы, это международные чемпионы, и имеют высший в Украине титул мультичемпионы. Это высший титул в Украине. Вот эти два азиата только имеют этот титул. Их родные брат и сестра находятся у президента Азербайджана Альхама Алиева. Щенки были куплены у нас в нашем питомнике. Также в нашем питомнике покупались собаки в Грецию, в Англию, в Болгарию. Э, во многие страны мира универсальные собаки. Они могут и двор охранять, они могут и пасти животных, и быть собаками-компаньонами. Э, они катают, например, моего сына на санках. Мы запрягаем их парой в санках, и они катают деток на санках. Вот. Очень преданный, очень привязчивый. Если они э, знают свою территорию, то собаки территориальные. Вот они охраняют свою территорию: двор, дом, да? за пределами двора они человека не тронут. Если человек не будет проявлять к ним агрессии. Ездят с нами в автобусе с другими собаками в другие города на выставке при этом ведут себя очень прекрасно в многолюдных залах, там, где выставляются. К чужим детям они, конечно, они еще чужими детьми ладить не будут, как еще чужими людьми. Но в своей семье они ангелы, и свои дети на них вырастают и верхом, и, и таскают их за уши, и за хвосты, и могут щенка взять, например, если у, с мамой лежит со щенками. То есть проблемы нет никакой. Собака это не компьютер, не машинка, которую ты вытянул батарейку, закинул на полку, она тебе будет валяться. Здесь нужен каждый день общение, работа какая-то направление, то есть по дрессировке немножечко пойти позаниматься с собакой. И как бы не уделив внимания, один из знаменитых дрессировщиков когда-то сказал, день без занятий, день без, без дрессировки, это три шага назад. То есть в день два не пообщались собака, теряется какой-то определенный контакт уже с ней и не будет уже так бы вот, совпадения вот этих вот каких-то там ваших желаний и ее возможностей. Пойдет какая-то разбалансировка, разлад пойдет. Просто. Немцы универсальная порода, и они прекрасно ладятся всеми породами. Но еще есть еще вот такое вот отношение у собак. Если мы, например, дружим с другими собаководами, собираемся вместе на площадках, играем, гуляем, наши собаки между собой тоже дружат, несмотря на то, что они разных пород. Це була програма Мої пухнастики. Сьогодні я вас познайомила з турецьким кангалом, середньоазіатською вівчаркою та німецькою вівчаркою. Побачимось за тиждень. Бувайте! Женя, не буду говорити! ми такого не говорили! Женя, привіт усім! Це програма мої пухнастики. Сьогодні я вас познайомлю! Зараз, я все зрозуміла. Подожди, а що я должна сказати? Ну і все, а бувай! Це була програма Мої пухнастики. Сьогодні я познайомила вас з турецьким кангалом, німецькою вівчаркою та середньоазіатською вівчаркою. Якщо ви хочете взяти. Я не могу! Дюня, що ти прийшов? Біжить, біжить, біжить за вами. Все, я ухожу. а. Це була програма Мої пухнастики.